Так, ну как обычно, маме надо было напрягать целый таз салата с чтобы только иметь возможность доедать его несколько дней подряд, больше не напрягаясь. You know, блин. Блин. You know, блин. Это вам сейчас в гору глянуть. Так. И you на, know, блин. Бля, четкие, четкие. Батько с мешком, а ты с тузиком. Yes. А ну, а я говорю, так вы правы. Так вы правы. Yes, you are right. Yes, you are right. Yes, кстати, там есть короче не ю апострофу, да, чтобы написать юа. Yes, you are right. Привет, один человек. Good morning, плянка, плянкный по гучнише Ну, наступного разу, наступного разу Обов. я Next time I will differently do that next time. Defi Differ definitely. I will I will definitely do that next time. I will definitely do that next time. I will definitely Definitely, no? definitely, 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 definitely do that, do that next time. Next time, I will definitely do that next time. Your boy's call is Следующий раз. Віно, Так, гарненька вона не вагітна, чи гарно годуєте. Це вона так вгодована. Це про мою кітечку. Вона така жирненька, така прям пампушка. Кілька вагітна. Що будете робити з котенятами? Она не вагітна. она просто чуть жирненькая, ну чуть жирненькая. Кто ну. видел мою кошечку, напишет в комментах, кто видел мою маленькую кошечку, какая она красотулька. Так, возьми... Як батько что до кавы будет смачно. Поки недавнего капремонта, после недавнего капремонта печки выполненного отцом, она снова трещит по швам, что хорошо видно. И ну, и вариант. И you are right. You know you are right. А ну, давайте попробуем в переводчику перекласти, че правильно я написал. You know you are right. Ты знаешь, ты правый. You know, you're right. Привет, Надя. Спасибо за лайки, люди. Не забывайте подписываться. Это очень важно для, для, развития канала. Давайте добьем сегодня 37 тысяч. Я за отвечаю на комментарии. Дальше я отвечаю на комментарии. Будем читать книгу. Вот эту книгу. Минутку внимания я и сразу положу себе на ногу. Будем читать следующим делом. А потім учить англійський, іспанський. Це очень важно. Хай вам Бог помогає. Хтось пише. Дякую. А зараз поки що отвічаємо на коменти, які люди оставляють під відео під короткими відео, під длинними відео. Тож їх дуже много. дуже много цих коментарів Дима опять не пережарил. Да? Я люблю пережаренную яичник. Добрым людям добрый вечер. Сердечек подошли. Так, то есть на котяру тоже сердечки шли. і масенько. Хто бачив кошку? І що нам від того? Ти сам задумувався взагалі, який сенс у твоїх відео? На кого вони розраховані? Я не знаю. I don't know. Але мені подобається ти. Те... i don't know but i like uh, what i do i don't know but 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 i like What I do But I like what I do I don't know But I like what I do я Не знаю Но мне нравится то, чем я занимаюсь Доброе, что любишь животных Кинем сердечек Все люди, я устал от комментариев жесткая семейка я устал от комментариев. Давайте будем читать книгу лучше, да? Потом, если что, еще поотвечаем на комментарии. Их тут очень много. Два дня тому. Ух ты, ё, сколько их тут еще? Ёлки-палки, их тут миллион. Три дня тому. Короче, потом надо будет еще по отвечать. Потому что их очень много. Люди, побольше пишет комментов. Я не понял, что так мало. Побольше пишет. Давайте повторим пару испанских слов просто так для интереса. Подивитесь, что я. Допустим, с Дмитрий. Меня зовут Дима. Сабес. Это означает, you know. Мы едем на базар. В моем альмерикадо. В моем. аль меркадо. альмерикадо. аль меркадо. Мы едем на базар. Ванос альмерикадо. We going to market. Мы едем на базар. al mercado. We going to market. al mercado мы едем на базар. Это испанский и английский. We going to the market. Vamos al mercado, you know. <laughs> sabes? Vamos al mercado, sabes? Типа, you know. Ох, <laughs> Башка моя, башка. Так, нравится это нам или нет, но где бы мне ни оказались, люди при знакомстве задают вопрос, чем вы занимаетесь. И вот что важно понять. Они не пытаются разузнать о вашей работе. Они хотят понять, что у вас с ними общего, чтобы зацепиться за эту тему и выстроить увлекательную беседу. Ты, Зара, поедешь на базар. Не, не за завтра. Завтра. Tomorrow. We're going to the market. Vamos al mercado. Люди, прежде запущу трансляцию, да, заходите заряд в следующую. Всех там жду, не забывайте подписываться на канал, это очень важно.